Более 200 «Хамви» и более США объявляют о новом пакете военной помощи Украине. В Пентагоне заявили, что с начала полномасштабной войны с РФ США предоставили Украине помощь в размере 17,6 миллиарда долларов. Этот пакет уже 23 по счету. США объявили о новом пакете военной помощи Украине на 725 миллионов долларов США, об этом говорится на сайте Белого дома. В Пентагоне также писали, что США оказали Украине беспрецедентную военную помощь. Вашингтон также продолжит работу с союзниками и партнерами, чтобы предоставить Украине необходимую поддержку.